евреям 11, женщина, сестра, у кого кровотечение, даже пока я говорю сейчас, положите руку на себя, потому что ваш Бог, наш Бог, любящий Отец, прикасается к вам, и это источник иссякнет во имя Иисуса. 35 стиха по 39 стихи. Евреям 11 глава, 35 стиха по 39. Жены полюшили умерших своих воскресшими. Хорошо, давайте раньше, чтобы вы поняли, о чем речь. Давайте 33 стиха. 33 стиха. Кому-то Бог сейчас открывает правое ухо. Если вы положите туда ваш палец, все будет в порядке. Если вы слышите, вы потеряли слух на 60-65% правое ухо, пожалуйста, положите палец туда, и Господь это дело уладит. Значит, давайте с 33-го начнем считать. Которые верою побеждали царство, творили правду. Верою творили правду. Верою побеждали царство. Помните, о чем речь? Мы говорим о вере в этом месяце. Верою творили правду. Верою побеждали царство. Получали обетования верою. Обетования получали. Заграждали уста львов. Я раньше думал, что вот Самсон смог заграждать уста львов, потому что он был вот таким гигантом, 2-метровым и силачом каким-то. Оказывается, это не так. Самсон может быть даже меньше меня ростом. И может быть даже я более крупный, чем он. Он был нормальным, обыкновенным евреем. Он не был силачом. Он это делал все верою. Нету ничего невозможно верой. Заграждали уста львов верой. 34 стих. Угашали силу огня верою. Давайте скажем верою. Они угашали силу огня. Что это? Вы помните эту историю? Авденаго, Седрак и Месак. То есть, когда бросили детей Израилевых в печь, они угасали. То есть, огонь не могло их пожирать. Они это сделали. Оказывается, не Бог. Очень важно, чтобы мы это поняли. Они, не Бог, они угасали силу огня. Это возможно верой. Это такой подвиг под силу веры. Они сказали, что мы войдем туда и выйдем целыми. Огонь нас не повредит. Они угасили силу огня верою своей. Вот одна из причин, почему я говорю, что есть некоторые беды, катастрофы, которые я не представляю себе, что могут случиться с членами этой церкви, которые постоянно слушают мои проповеди, которые делают то, что мы говорим. Если мы ходим во свете, тьма не может объять нас. То есть мы будем научены, как некоторые ситуации просто раскладывать и ставить на место. Так, угашали силу огня, избегали острые меча. Это подвиги, они избегали острые меча. Так, укреплялись от немощи верою, это делали. Били крепки на войне верою. Прогоняли полки чужих верою, прогоняли врагов, полки врагов. 35 стих. Жены, теперь мы подходим к моей проповеди непосредственно. Все то, что я сделал, это просто резюме. Теперь жены получали умерших своих воскресшими. Верою получали умерших воскресшими. Иные же замучены были. Представьте себе, какой контраст сразу.
то время, когда останавливают силу меча, погашают силу огня, воскрешаются люди из мертвых с ее верою, тут, наоборот, что-то резкое изменение в интонации. И здесь говорится о том, что замучены были верою. Тут не избавление от мучения, не спасение сверхъестественного от мучения, а наоборот, замучены, но они терпели мучение верою. И это одна фраза. Заметьте себе следующую фразу. Не принявшие освобождение. То есть они были в узах, и они отказались принять освобождение верою. Не приняли, не принявшие освобождение верою. Они были в узах, их можно было освободить, но они остались в узах. Не приняли, отказались от освобождения верою. То есть, обычно мы слышим, что верою люди получали избавление, а тут наоборот, верою остались в рабстве. Дабы, чтобы получить лучшее воскресение. Для лучшего на будущее. Так? Есть моменты, друзья, когда нам не нужно чудо. И есть другие моменты, друзья, когда нам нужно кое-какие вещи претерпеть. Есть моменты, друзья, когда нам не нужно исцеление. Есть моменты, когда нам нужно претерпеть, когда Господь скажет, благодать моя довольна для тебя. Есть моменты, друзья, когда ты будешь молиться, а Бог скажет, вот я тебя не исцелю еще. Вам странно? Это норма. Они верою оставались, не отказались от освобождения. Верою они прошли мучения. Кто бы вы ни были. Это тема моей проповеди сегодня. Я проповедую сегодня на теме вера для мучения и страдания. Вера, чтобы претерпеть, что так лучше назвать. Вера, чтобы претерпеть мучение и страдания. Я помню одну такую ситуацию. Допустим, что ты сделаешь, если ты муж Божий, как у нас Уэсли, у нас такой проповедник был Джон Уэсли. Он долго не хотел жениться. До 40 лет он боялся, что я не хочу, чтобы кто-то мне мешал в служении, я вообще не буду жениться. И в 40 лет решил жениться. И когда женился, короче, неудачно. Попалась ему такая, что Боги спаси. Вы знаете, как пасторы, мы очень общительные. И пастор должен быть общительный, если он хочет. То есть нужно открывать душу и сердце своим людям. А она была такая ревностная. Ревнивая. Она была такая ревнивая, что он не позволял ему даже разговаривать, даже стоять близ любой женщины. Он не позволял ему, она, не позволяла ему рукопожать женщине, любовь. Причем, если он это делает, рукопожает женщину, она высказывается свое сидение и начинает по-культурнее. В лесу, по лесу бить. Да. Набрасывайся на него кулаками, что хочешь. То есть, что поделаешь? Что нужно в такие ситуации? Единственное, ты не разведешься, проповедник. Интересно, да? Кто-то перекрестился там впереди. Господи спаси, Господи спаси. Потому что он еще не женат. И перекрестился, Господи спаси, Господи спаси.
Я понимаю тебя. Да. А у некоторых это мужья такие. Что поделать, допустим, когда молодой человек приходит к тебе в церковь, делает предложение, а он говорит, как правильно, рубашка белая, пиджак на месте. Оказывается, человек по ночам ведрами это дело заправляется. А женщина, а девушка ждала же принца. Того и дождалась. Конечно, такие вещи не смешно. Вот ты вечно замуж. Теперь живи. Попробуй жить. Что нужно в этой ситуации? Либо развести на следующий день, и чтобы это по счету уже стало четвертый развод, или развести в следующий день, а тебе уже 35 лет, куда уже развести, куда пойдешь? Вера, чтобы претерпеть испытание, или как перенести испытание и мучение. Вот одна такая женщина была, которая имела подобная вера. Это была жена Смита Виггсворта. Английский проповедник, английская женщина, она вышла замуж за такого явного антибога такого. Он не пил, но он страшно противился вере в Бога. Он дает ей, он говорит ей, за каждый уход в церковь ты будешь получать по заднице по 20 шлепов. Женщина, которая мама, которая взрослая женщина. В этой ситуации легче бросить церковь и сказать, что я в душе верю дома. Я читаю Библию. Но, конечно, зачем рисковать? Но она рискнула и получила побойка. И когда побои уже не помогли, он просто берет и не пускает ее домой. При 20-градусном холоде. Обувь еще собирала, чтобы в морозе осталось. Вот так. Без обуви. Морозе. Это такой жесточайший человек был. Вера, чтобы претерпеть. И благодаря вере в Иисуса, друзья, она не сдалась, не развелась, не сдалась, ничего. Вы знаете, что в результате? Он покаялся и стал самым великим проповедником до сего дня, кого Бог больше всего использовал в воскресении мертвых, чудесах и знамениях, больше, чем кого-то, кто жил в этом столетии. Бросить легче всего. Вера, чтобы претерпеть искушение, испытание. Понести. Друзья, беда многих христиан сегодня в том, что мы думаем, что вера это только чтобы брать. Когда речь идет о вере теперь, люди думают, что машину надо купить. Давай, я хочу читать книгу о вере. Чтобы мне понять, как же мне эту квартиру завладеть. Наконец-то. Мне нужна вера, вот, чтобы понять, как вот эту фирму создать. Или вера, чтобы выяснить для себя, как себе очередной шкафу набить ненужными тряпками. Потому что их много, этих тряпок дома. У меня хватает их. А как определить, что если у тебя то, что у тебя есть, это тряпка или нет? Напишите определение. Если у тебя есть одежда или обувь, что ты не носишь в течение полугода или года, от полугода до года, ты даже не трогаешь его. Она тебе не нужна. Тебя следует уже это кому-то подарить, кто-то в этом нуждается страшно. Речь не идет о таких вещах, как а если сезонные вещи, да? То есть то, что носишь только зимой, а то, что ты носишь только летом. Если есть что-то у тебя, что-то не трогает 2 года, это не твое уже. То есть в течение 2 лет ты не одел, ты не трогал. Это подсказка вам. Это значит, что Бог тебе это говорит, что это вещь.
Тебе уже не нравится. Ну, тебе может нравиться, но это уже не твое. Тебе надо было уже кому-то благословить. Потому что если ты будешь это держать там, это не из-за того, что тебе это нужно, а только из-за того, что у тебя ты влюблен в твоих вещах. А любить вещи, это страшное дело. Ты становишься в зависимости от того, что ты имеешь. Следовательно, не ты имеешь их, а они владеют тобою. Кто-нибудь повторите то, что я говорю. Если ты видишь, что это, ты не носишь что-то в течение 2 лет последних, и ты не можешь с ним расстаться и подарить кому-то, это из-за того, что тебе жалко. Ты не используешь реально. Девушки. Между нами девушками. Ну, ты не носишь конкретно, и ты это знаешь. Но даже не допускаешь мысли о том, чтобы это кому-то посеять. Потому что ты сразу начинаешь переживать. Жалко. Что там говорят, что Давид? Нет, это не я сказал. Что за Давид, короче. Вот, когда начинается эта штука Давид, жаба, да? Ну, говорят. Это только говорит нам об одном. Вы знаете о чем? Это говорит нам о том, что мы перестали иметь эти вещи. Мы перестали владеть этими вещами. А наоборот, теперь эти вещи уже нами владеют. Не поняли, нет? И то же самое со всеми остальными вещами. Я сказал, Господь, если будет у меня что-то, что мною будет владеть, вместо того, чтобы я владел, Господь мне лучше не дай мне такие вещи. Если церковь будет мне владеть, лучше собирай эту церковь. Если машина будет мной владеть, лучше собирай. То есть, если что такое владеть? Когда Бог тебе начинает сказать, ты иди, дай это кому-то, и ты не в состоянии это делать, значит все, ты стал рабом. А что тут опасно? Получается, вещь дана нам, чтобы нам обслуживать, чтобы нас обслуживать. А когда это ты, когда оно уже тобой обладает, получается, что это не он или она тебя обслуживает, а ты уже его обслуживаешь. Вот почему лишнее место в шкафу занимает. А ты обеспечиваешь. Хорошо. Не об этом мы. Короче, мы о другом сегодня. Вера, чтобы пройти, или как мы говорили проповедь, чтобы претерпеть мучение и страдания. Вера, чтобы претерпеть мучение и страдания. Многие думают, что вера это только чтобы брать, получать. Нет. Вера, она универсальная штука. Но без веры угодить Богу невозможно. Но если наша вера, друзья, будет только чтобы направлена на то, чтобы что мне дать, дай мне то, дай мне то, дай мне другой, дай мне третий, то у нас это на уровне, элементарный, как вам сказать, потребительский такой, младенческом уровне. Потребительский и младенческом уровне. Но совершенная вера, взрослая вера, но зрелая вера, это вера, которая может терпеть лишение или лишению. Вера, которая может претерпеть лишению без проблем. То есть вера, которая говорит, хотя это молодой человек, сосед, не прилагает и руку, и ногу. Я знаю, кому-то это слово знание, с кем-то происходит это дело. Но он-то не верующий, я это знаю. Однокурсник или кто-то там, коллега. Хотя подарки носит. Но я знаю, что если я подамся, я не только пропаду, а пропало уже все в прошедшее время. Вроде бы приятно.
С одной стороны, потому что, приятно. Никто не ухаживает, а тут появился ухажер. Юрий Иванович, все в порядке? Юрий Иванович, я попался, что вы... Короче, если ты претерпишь, и это нужна вера, друзья, чтобы сказать нет таким вещам. Это нужна вера, чтобы сказать, когда за тобой приезжал на машине, когда тебе создают условия, когда давление на тебя направо и налево. Это нужна вера, чтобы сказать, нет, я лучше, а у тебя нету квартиры. Это у меня одна девушка жила у меня в квартире. Она была соседка, в одном доме мы жили. И она мне говорит, это человек мне, это просто человек, который обслуживал у нее. Она имеет свой бизнес, и он приехал, обслуживался. И он тут предлагает ей, давай, я тебе сделаю квартиру, а у нее нет квартиры. Он сделал ей квартиру, трехкомнатную. Кроме того, что он сделал ей квартиру, он ремонтировал эту квартиру. И он мне говорит, она мне говорит, приходи ко мне советоваться, говорит, он давит на меня слишком. Я что он хочет? Он хочет, чтобы я жил, сожительствовал с ним. Я говорю, у него семья же. Он говорит, да. Он не верующий же, нет. А как ты думаешь? Я говорю, я знаю, что неправильно. А чего ты у меня спрашиваешь? Ты уже знаешь, что неправильно. А зачем? Она говорит, я говорю, зачем ты тогда берешь у него все эти вещи? Потому что приятно, говорю. Приятно. Я говорю, а ты не хочешь упасть в грех? Я говорю, я не хочу. Я говорю, ты не планируешь? Я не планирую, я не буду. Я не хочу спать с ним. А вот он делает все это, я не знаю, как отказать. Приятно, у меня все равно же нет квартиры, сколько лет я уже жду. Но у меня ребенок растет, 12 лет скоро будет. Короче, считает вот такой. И в конце концов, через 2 месяца я вижу, она пропала. Я звоню, говорю, что там случилось, куда пропала? Пастор, извините, мне стыдно уже к вам подойти. Я уже знал свою историю, не надо уже рассказывать дальше. И как только что примерно 3 месяца или полгода он с ней еще возил, да, еще все делал для нее. После того, как он уже брал то, что он хочет, пендал дал. Или как это называется? Как Лидия всегда это говорит. От футбола, короче. Все, депрессия. Теперь на работу уже неохотно. Теперь уже ничего не хочется. Самоубийство охотно. Чего самоубийство теперь? Убей. А я не хочу умереть, я буду попаду в ад. А чего ты тогда? Я не знаю, что это закончится. Уже квартира есть, но уже не радует. Ремонт есть, но уже не радует. Грех все портит. Но, допустим, почему она не могла отказаться? Потому что на самом деле, чтобы претерпеть, чтобы отказаться, чтобы удержать, это нужна уже другая уровня вера. Но до того, допустим, она ходила в церковь, когда нужна была вера только чтобы получить работу, у нее эта вера была. Когда нужна вера, чтобы, допустим, получить исцеление, она получила исцеление верой. А вот когда нужна была вера, чтобы ребенок заболел, чтобы Бог исцелил ребенка, у нее эта вера была. Вот когда нужно, чтобы претерпеть что-то. Вот, чтобы пройти мучение, чтобы удержаться от чего-то привилегированного, приятного. Уже не хватало тут веры. Поэтому о чем мы говорим на этой неделе сегодня, друзья? Я говорю о вере, чтобы претерпеть лишение, страдание, мучение. Какая у тебя вера, дорогой и дорогая? Вот, поэтому нам нужно слушать проповеди, ходить в церковь, накачать свой дух и свою веру, чтобы наша вера была такая, которая способна устоять любую ситуацию. И вера, которая способна прорваться перед Богом, получить исцеление. И вера, которая может поставить свою ногу на землю и говорит, я это не сделаю, и не сделаю, и не сделаю, и все. У меня такая интересная ситуация была. Я разговариваю, я пустился, я был студентом в университете, пустился, а я тогда занимался спортом. Иногда, это было летом, я вот одел такую футболку, и эта девушка ходит. Она, наверное, я не знаю, учится там тоже, в общежитии, вы знаете, в общежитии, что там творится.
No, она не знала, что не туда попала на этот раз. Я верующая, она не знала. И она уже ходила. А я себе делал свое amazing grace. И она уже сама пришла ко мне и говорит, можно я почувствую мускулы? А раньше почувствую. А потом после этого она говорит, слушай, давай пойдем веселиться. Ну, это как это, какое-то слово использовала. Я говорю, куда? Я говорю, ну, к тебе или ко мне, или что. Я говорю, хорошо, слушай, я имею что тебе сказать, я верующий. Он говорит, ну что? Я говорю, надо покаяться. А тогда это было в 98 году. Вообще о Боге в 88. Вообще понятия не имею. Он говорит, ты просто дурак еще. Можно было сказать, какой дурак? Не, я не дурак, давай. Закатим рукава. То есть нужна вера. Потому что когда она это сказала, дурак, дьявол начал сверлить мыслями. Ну как это ты дурак? Она же такая красивая. Давай посмотри. Вы думаете, что не все искушаются? Привет. Нужна вера, чтобы сказать нет. Я знаю свою позицию. Я не хочу, не буду. Хотя тебе больно по плоти в это время. Но через 20 минут ты скажешь, что слава Богу, что я удержался. Но если ты упал 1 секунд, ты будешь всю жизнь уже жили. Вера, чтобы претерпеть. Вера, чтобы отказаться от чего-то. Когда я был студентом, иностранцы здесь знают. Иностранцы, вы знаете, 15 лет тому назад, да? Даже иностранцы, африканцы, возили кульки. Ну это вообще... Ну, кулки, вот любой кулок, есть там, вот покажите мне ваш кулок. Вот, кулок, ну любой. Да, дайте мне, да. Вот, подобный кулок, люди возили за рубежа, а это дается бесплатно, когда ты покупаешь какой-то продукт, ну, в Западной Германии, ну, и в Англии, да, в Лондоне. Тебе дают эти кулки, ложат туда, а они специально покупают, ну, допустим, это который, ну, суп, ну, какой-то мело. В одном, не все набирают, в одном кулке. И набирал это 100 кулок, таким образом. Они дают бесплатно. А они сюда приезжали в Советский Союз тогда. И продавались по 10 рублей. Ну, присутствуют. Бизнес закрутили. А джинсы, они говорят, возили джинсы туда-сюда. То есть, короче, иностранцы возили джинсы, компьютер, шарпы, магнитофоны импортные. И продавали кроссовки, все. Но я тогда слышал, что это Советский Союз, это бизнес. Повсюду это называется бизнесом, а вот Советский Союз назвали это репутацией или какой-то. Спекуляция. Спекуляция. И я слышал, я сказал, Боже мой, если это грех, я не буду этим заниматься. Написано, что, всякая власть от Бога, а если они говорят, не молись, я буду молиться. Не занимайся бизнесом, это с Богом не связано. Ну, я не буду. И я жил на 70 рублей, 78 рублей. Потому что было договорено с нашим государством и Советским Союзом, чтобы на государственную стипендию только жили. А все остальные студенты делали вот такие продай и купи. И начали зарабатывать деньги. Мои одноклассники строили дом в Африке, купили себе машины, у них был холодильник в общежитии, кровать такие деревянные, а у нас были только вот это ленинские кровати, которые, как больницы, которые, железные, да. А у меня же, если другие советские студенты тоже жили в общежитии, но они могли ездить в село, могли ездить к маме, папе, а я же никуда поедешь. Могли возить варенье и так далее, картошку, сало и все. А тебе живи как можешь. Это было тяжело. Но я всегда думал, Господь, я это делаю не потому, что Советский Союз говорит, что это спекуляция, но потому, что Твое слово, я хочу жить по слову. И были верующие, с которыми со мной приехали, они сказали, какая разница? Бог-то тебя не осуждает, это только они тебя осуждают. Начали логику вырабатывать, оправдание по-всякому, какая разница, ты сам, как можешь, на все можешь объяснение найти. А я чувствую в сердце, что мне это не надо. Поэтому я лучше буду страдать. И стало 3 года,
А вы понимаете, это то же самое, что вы сейчас живете сейчас, да? Здесь. Вы уже знаете, что такое зубные пасты. А тогда не было зубные пасты, какой-то порошок какой-то приносили. Но это страшное дело. Я никогда не видел порошок в моей жизни. Всю жизнь только зубные пасты. Вы представляете, что вы с этого эпоха сейчас попали туда? Ну, то есть это как-то какой-то, это умереть можно. Допустим, ну вы знаете, у нас сейчас есть мело, да? Мело, нормальное мело, который люкс или какое мело, ну, сейфгард, ну, разные мело, нормальное мело, да? А тогда была палка какая-то так, надо резать. Вот. А вот эта палки, я не знаю, как назвали, мы дома только одежду чистили, только кухню использовали. Ну, хозяйственное мало, а люди купались. И нужно было жить в одежде, которую я привозил из дома. Ну, трусы, ну, сколько было, ну, 5-10. Однажды, когда я видел, что трусы продавались там в магазине, я думал, о, продается. Когда я пошел, очередь 200 человек было. Мужские трусы, все женщины на очереди. Женщины, мужчины, не важно. Но представьте себе, вы никогда не видели такие вещи. Это ты попал. И иностранцы и могли ездить на Запад. И сами покупать для этого себе. А тут ты не будешь драться с бабушками, с дедушками, все вместе, чтобы... Это очень тяжело. И нужно было выжить. То есть, я думал 3 раза, я поэтому думал, я с ума сойду. Я честно думал, что я уже все поеду. Ну, короче, в психиатрическую. Что я просто съеду. Но вы знаете, Бог сохранил. Нужна была вера, чтобы выдержать. Один мой не только однокурсник, но он со мной приехал. Он даже со мной жил в комнате. Мы вместе с ним молились. Он начал вот торговать вот так, потихонечку. Сначала начал комфортабельно жить. И мне тоже помогал иногда. Короче, купил себе все то, что надо. Но он на этом не остановился. Пошел дальше. Но деньги же дают искушение еще больше. И он думает, почему не могу себе позволить, почему я должен себя лишить. Но я имею деньги, зачем я должен себя лишить? Зачем лишить? Сначала оружие вещи начал, чтобы не лишить, себя покупать, а потом уже зачем себя лишить. Ну, выпить, ну это же коньяк, это же не водка. Ну, я водку никогда не буду пить. Это же шампанский, зачем водка? Не, шампанский, только шампанский. Зачем тебя? Сандрей, это ты уже фанатом стал, это ты уже... А я не буду фанат, я буду нормальный. Нормальный. Потом, ну, люди начали видеть, что он хорошо одет, что он выглядит, потому что он не развивал свою веру. Вы знаете, иногда, когда ты даже хорошо выглядишь и смотришь, это тоже нужно веру, чтобы выдержать. Иногда даже, когда у тебя деньги, это нужно веру и силу воли у себя построить хорошо, чтобы выдержать, что у тебя деньги, и ты не будешь использовать его, как все используют свои деньги. То есть, ну, это давление определенное. Если ты не подготовленный, ты будешь думать, что да, у меня деньги, я могу себе позволить, почему я должен лишиться. А эта вера нужно иметь, чтобы, ну, Бога, что я имею это, но не для этого. Вот он не мог. Он думал, раньше он жил без этого, но потом водка пошла, потом девушки пошли, потом еще больше. Потому что надо встречаться, надо делать красиво выглядеть, надо стол делать, надо, короче, компании надо. И все, он не заметил. Короче, мой человек, друг, который со мной молился, умер здесь, в Киеве, алкоголиком. Верующим приехал со мной, пошел в ад, проповедовал со мной. Вера, чтобы пройти испытание. Вера, чтобы выдержать. Даже если у тебя уже деньги, нужна вера, чтобы держать себя в русле. Что эти деньги я буду использовать только, чтобы прославить Господа. Я не буду растрачивать его в казино, или по женщинам, или по этим самым. Нужна вера. Но сейчас, пока у тебя нет денег, если ты не будешь развивать свою веру в этом направлении, когда будут, ты даже не поверишь, как это тебя просто унесет. Так просто возьмет. Ты даже не поверишь, что с тобой самим происходит.
Неужели это со мной происходит? Я, допустим, когда у нас было семейный ретрит в феврале этого года, семейное возвращение в Эдем, там была пара одна, которая учила нас. И я говорю, и они нам рассказывали, как он изменял свою жену, и потом жена тоже рассказывала, как она простила ему. Это супружество на всю жизнь. И вот один из них, он был бизнесмен. Раньше он просто был, они говорили, я говорю, как это чувствуется? Как ты дошел до этого? А он говорит, потому что раньше мы женились, когда я еще был, я был студентом, мы были студентами, закончили университет, пошел работать на заводе, простой рабочий инженер, а она дома с детьми, все советские, мы жили как все. Мы жили 20 лет или 15 лет, у меня даже в голову не пришло, чтобы изменить свою жену, потому что мы жили нормально. Но когда перестройка пришла, веселись, перестройка, у меня голова хорошо работает, создали фирму, начали зарабатывать деньги. Сначала зарабатывали определенные деньги, ничего, я еще мог. Но когда мы начали зарабатывать большие деньги, так наши друзья уже, другая компания надо иметь. И чтобы вступить в это уровень общения, уже неудобно, не солидно, я со всеми друзьями, а только я с женой. Не солидно, не смотрится. Не смотрится, говорит. Он говорит, все остальные, допустим, сначала было странно, что все они вот такие. А потом, когда все уже надо мной смеются, все уже говорят, что, это ты такой дурак, зачем тебе деньги? Если у тебя деньги, значит, ты можешь себе позволить, что хочешь. Компании. Он говорит, я уже просто ради друзей, уже просто, потому что мне уже стыдно. Я с друзьями, с коллегами, я не могу идти в бар, куда они там, сауну, да. Я не могу идти в сауну. А идти в сауну с женой, это стыдно, говорит. Потому что все друзья идут в сауну, с любовниками, секретаршами хотя бы. Он говорит, оттуда я тоже уже, значит, хотя бы ради, чтобы я не выпал из общества друзей, поэтому тоже нашел кого-то себе. А я говорю, как вам в этой ситуации? Может быть, это брат даже находится сейчас в церкви. Я говорю, как вам в этой ситуации? Вам удобно? Он говорит, вы не представляете. Я говорю, это ужасно. Он говорит, что моя жена, конечно, она всю психиатрическую больницу не упала, не попала, когда она увидела, и она не могла поверить, во-первых. А потом, когда она увидела, что это правда, она всю больницу не попала. А он говорит, что я еще больше нее страдал, говорит. Он говорит, вроде бы это я грешу, и люди думают, что это я делаю неправильно, но он говорит, я больше еще страдал от этого. То есть, друзья, если Бог даже благословляет тебя деньгами, тебе нужно построить себя внутри. Тебе нужно стержни выработать через Слово Божие, силу духовную набирать, чтобы выдержать, чтобы когда эти деньги будут, ты мог жить правильно, чтобы ты мог сказать своим друзьям, что нет, а я не пью. А они скажут, а зачем тебе деньги? У тебя деньги, ты можешь себе позволить и водку, и шампанское, и виски. Я говорю, а я эти деньги знаю, почему Бог мне их дал. Я знаю, почему Бог мне дает зарабатывать деньги. У меня есть цели. Бог мне дает зарабатывать эти деньги ради своего царства. Но это не так просто, так сказать. Если у вас не построено внутренние стержни, которые должны быть утверждены на Слове Божьем. Это нужна вера, чтобы сказать всем друзьям и всем окружающим нет и быть белой вороной. Это благодать нужна. И то же самое по поводу и женщин, и по поводу компромиссов других. Потому что это потом нас уничтожает, и мы можем жалеть об этом очень долго. То есть разные ситуации, которые бывают в жизни. И Библия говорит, что если мы будем пытаться это делать сами по своим силам, очень нам будет тяжело. Кто-то думает, слава Богу, а я никогда не изменял.
А вот я никогда не пил. А вот я никогда не курил. У каждого из нас есть свои слабинки. Ты никогда не пил, но ты ругаешься так, что даже Павлова так не ругают. Это твоя болезнь. А чтобы это победить, это твоя слабинка. У каждого своя слабинка. Вот он ругается. Ты пьешь. Ты изменяешься. Ты, видишь, что у тебя есть какая-то слабость своя. Ты, может быть, я что-то делаю. Может быть, я прихожу после проповеди. Для всех я уже научился всех любить. Знаю, как любить всех на работе. Знаю, как любить всех в церкви. А прихожу домой. Это самое, по шлопам даю жене. Дракам, или как это называется, по щекам даю жене. Есть же такие люди, которые бьют свои жены. Они на работе ангелы. С окружающими, папа. А домой приходит, ненавидит свою супругу или супруга. Есть же такие тоже. То есть у каждого есть свои какие-то проблемы. И что нужно, друзья, чтобы выйти из этих каких-то вещей, которые не всегда нам на пользу и во славу Божию. Нужна вера. Вера, чтобы претерпеть, чтобы противостоять искушению. Вера, чтобы сказать нет. Вера, чтобы пройти через сложные ситуации. Вера, чтобы лишить себя даже порой некоторые вещи. Некоторые привилегии, удовольствия, что хотите. Нужна вера Бога, что Господь, я сам, а как эту веру иметь? Нужно просто пойти к Богу и говорить, Господь, я сам не могу. Я помню, я был верующим, покаялся. Я уже избавился от блуда. Я блудил до того, как я покаялся. Я уже от всего уже вроде бы уже очистился. А где-то раз в полгода попадаюсь как проклятие на анонизм. Страшное дело. Это у меня такое было. Да. То есть я ходил в церковь, я уже даже рассказывал другим о Боге. Но мастурбация, потому что если ты что-то занимался в миру, иногда это еще может тебя преследовать. Понимаете меня или нет? И я думал, Боже мой, как это делать? И я думал, я такой сильный, я сам буду стараться вот сейчас, освободиться. Но сам своей силой я уже убедился, бесполезно. Если ты словословишь, и у тебя Бог это не освободил сразу, сам бесполезно. Если ты воровал, если Бог тебя сразу не освободит, сам бесполезно. И я говорю, Господь, почему я такой нормальный, я хожу, я тебе служу, почему я попадаю под этим это самое? И Бог говорит, потому что ты стараешься сам себе менять. Ты держишь напряженно себе. Ты просто расслабься. Приди, просто верою это брать. Как это верою? Вот как ты пришел в покаяние. Мы же верою приняли покаяние. Мы же верою поверили в Бога. Просто приди и говори, Господь, все, я не могу. Я не могу. Вот я такой, все. Это моя проблема. Если ты сам меня не освободишь, я не освободишь. Помоги мне, Господь. Просто сам освободи меня. Пошли твою благодать. И верою, как когда мы когда-то покаялись перед Богом, и мы верою приняли прощение, что Он простил нас, наши грехи. И мы стали с колени, или стали с молитвой, и пошли дальше, и действительно мы были прощены. Действительно Иисус вошел в наше сердце. Верою, таким же образом мы приходим к Богу за эту проблему и говорим, Господь, освободи меня. Именно искренне мы исповедуем, что я такой, я не могу ничего сделать. Пошли свою благодать. И верою мы встаем с этой молитвой и говорим, Господь, я благодарю Тебя, что Ты меня освободил. И каждый день верою нужно ходить в этой свободе. Каждый день. Надо выходить из дома, зная, что если полагаться на себя, я опять упаду в этот грех. Если полагаться на себя, я опять запьюсь. Если полагаться на себя, я опять заколюсь. Но верою в Бога, я верю Тебе, Господь, что Ты со мной сегодня, что Ты меня охраняешь сегодня, что Ты наблюдаешь за моими устами, что Ты наблюдаешь за моими желаниями и чувствами даже, что Ты поможешь мне контролировать, завладеть себе, что Ты мне дашь силу, и это верою нужно каждый день ходить верою, вот так, чтобы одержать победу над собой. Ведь самый главный враг
человека порой это не те враги, которые на улице, а сам, который в себе, вот твоя плоть. Вот почему нужна вера, чтобы иногда некоторые ситуации, даже лечение какое-то, нужно верою, чтобы претерпеть. Давайте посмотрим это местописание еще раз. Евреям 11 глава, 35 стих. Со второго приложения там. Иные же замученные были верою. Замученные были верою. Есть некоторые ситуации, которые необходимо нам претерпеть даже мучение какое-то направление. Допустим, может быть, даже женщины, которые беременные, да, беременные женщины, вы знаете, какое-то мучение надо тоже терпеть, правильно? Как-то не молиться и так далее, но надо терпеть это. Это, если человек скажет, есть некоторые женщины такие, которые говорят, я не буду беременеть, я не буду рожать детей, потому что, тяжело, я слышала разные истории, что тяжело рожать, что больно, я не хочу. Вот, для этого нужна вера. Нужна вера, а вера всегда смотрит на окончательный результат, на конечный итог. Вера видит не то, что сейчас будет болеть, а видит ребенка, который будет рожден. И благодаря то результат положительный, который будешь, ты можешь претерпеть какое-то лишение временное. Допустим, благодаря тому, что ты знаешь, что у тебя получится в твоем бизнесе или на работе, сегодня надо пока претерпеть. Некоторые люди зарабатывают деньги и сразу тратят. Все то, что они получают. Я хочу сразу жить много, богато. Я хочу сразу на машине ездить. Я хочу сразу на дом построить. Но иногда нужна вера, чтобы претерпеть. Чтобы лишение какое-то терпеть. Чтобы мучение даже какое-то. Допустим, если вы бизнесмен, вы говорите, я начинающий бизнесмен. Нет, я не буду трогать. Я буду накоплять эти деньги. Или я буду инвестировать эти деньги. Я буду лучше не жить в доме моем или в трехкомнатной. Я буду жить лучше в однокомнатной. Это мучение своего рода, да? Но я лучше буду терпеть это мучение на короткое время для того, чтобы Бог мог благословить мой бизнес, чтобы через 2-3 года, 5 лет, чтобы я мог уже иметь достаточно, чтобы себе позволить построить уже себя дом. Вы понимаете меня, да? Но вера нужна, чтобы терпеть страдания, мучения, какое-то лишение. Допустим, молодые девушки. Что это стоит нам, да? Или мальчики тоже. Что это стоит? Просто как все, начинать встречаться направо-налево и пробовать, кто будет. Но верой можно сказать, Господь, ты знаешь моего мужа. Не только 19, или 20, или 30. Я не знаю кто, но я не буду гулять. И я именем Иисуса не буду. Я отказываю этим всем, которые проходился. Я отказываю им, ожидая, что я вера видит что-то наперед. Благодаря ради того, что ты мне даст своего мужа от Бога, который ты мне даст. Я лучше буду мучение, как бы для плоти это мучение своевременно. Я лучше буду терпеть это мучение сейчас, чтобы потом иметь свою волю на мою жизнь. Это понятно нам или нет? Вот это то, что сделали эти люди в Библии. Они терпели мучение. Они были замучены верою. Знаете, это не просто. Плоть наша всегда желает что-то удобное, что-то легкое, что-то которое удовольствие дает, что-то, которое сразу дает какое-то удовлетворение. Но мы всегда должны знать, что если мы попросим у Бога благодать, чтобы терпеть и даже мучиться какое-то время, то мы знаем, что за этим мучением Бог потом даст что-то несравненно большее и сильнее. Аминь. Многие верующие думают, что если мы уже поверили в Бога, что у нас уже не будет проблем, неприятностей.
и так далее. Это неправда. Конечно, Бог помогает нам, но у всех будут проблемы. Единственная разница между нами и теми, которые в миру, которые не живут без Бога, это то, что когда ты без Бога, тебе приходится самому решать свои проблемы. А это страшное дело. Ты седым станешь очень быстро. А когда мы с Богом, мы знаем, что даже когда мои силы уже в исходе, я могу поднимать мою голову на гору, откуда приходит мою помощь. Можно молиться и говорить: Господь, подскажи мне, направь мне ко мне людей, но помоги мне. И Господь помогает нам, чтобы мы выходили из этой ситуации намного проще, чем люди, которые живут без Бога. Но то, что проблемы будут у каждого из нас, испытания и вызовы, я вам гарантирую 100%. Но чтобы нам выйти с этих всех наших проблем, нужно опять же что? Вера. То есть нам нужна вера, чтобы пройти испытание. Давайте мы все это скажем. Нужна вера, чтобы пройти испытание. Испытания будут, но нужна вера, чтобы пройти эти испытания. Давайте откроем 1 Коринфянам, 10 глава. 1 Коринфянам, 10 глава, 12-13 стихи. Допустим, кто смотрел наши передачи в субботу? Кто-то, допустим, звонит и говорит: что у вас за церковь? Это интересно, говорю. Он говорит: как это смешно, что вы такой черный, и вы пытаетесь нести нам свет. И наши люди, которые... Одна сестра, может быть, она даже здесь в зале. Я не знаю. Но она звонит, она молодец. У меня, короче, нашелся защитник. Вы знаете ее, да? Она звонит из дома по телефону на прямой эфир. Не вопрос задавать. Она говорит: спасибо вам, пастор Сандей. Мой сын был наркоманом 2 года. Мы ничего не могли делать. Но мы пришли в вашу церковь, и мой сын теперь вернулся домой. Он не наркоман, он ходит в церковь со мной, и все. Теперь этот человек, который говорит: черный пастор. И начала им считать. Она все сделала, молодец. Пускай побольше таких членов будет. Но, допустим, люди задают мне вопрос: зачем вы, особенно на Западе, как мои друзья, они говорят: зачем ты там на Украине? Вообще непонятно нам говорят. Вот, допустим, кто-то говорит: зачем вам, если тебя там кругают, а я там смею себя? Потому что мне не задело. Потому что я вижу, нужна вера. Послушайте, что какая логика. Если я не в состоянии терпеть оскорбление сейчас, если я не в состоянии терпеть, что меня черномазой называют, тогда я не увижу никогда урожай душ, тысячи и миллионы, которые придут к Богу на Украине. Допустим, первый мой год на Украине, может быть, вы даже не знаете об этом, 4 раза меня грабили, квартиру мою. 4 раза. Несмотря уже на то, что черномаза, шоколад и так далее. И представьте себе, послушайте, представьте себе, что в этот первый год, я скажу: меня ругают, грабят, я уеду. Если бы я уехал, мои глаза бы не видели тот результат, который мы сейчас имеем. Вы видите логику, да? То есть нужна вера. Нужна вера, чтобы конкретно претерпеть мучения. Какие-то мучения, они необходимы для нас. Какие-то страдания, они абсолютно нормальные и логичные. И послушайте, даже самое интересное. Бог будет пропускать страдания некоторые в вашу жизнь. Чтобы вы знали. Бог некоторые страдания будет сам пропускать их. Слушай, если бы твоя жена не заболела этой болезнью, ты бы не пришел в церковь сегодня. И ты бы не обрел эту радость, которая у тебя теперь с Богом.
Слушай, если бы это твой сын не стал наркоманом, ты бы не имел такую жизнь, которую ты сейчас имеешь. Слушай, Бог будет терпеть и позволять, и допускать, чтобы мы прошли через какие-то неприятности, чтобы мы могли смириться перед Ним, чтобы мы могли стать на колени и сказать: Господи, не я, Божий, не я, но Ты. И слушайте, Бог будет допускать также порой, чтобы некоторые вещи у нас не получились, чтобы у нас некоторые сделки не получились, чтобы у нас некоторые, о чем мы просим и молимся, не состоялись именно в то время, которое мы просим. Чтобы смирить нас, приземлить нас, чтобы опять же нашу веру в Него взрасти, чтобы мы могли вернуться к Нему и сказать: Господи, все. Я думал, что это я такой крутой раньше. Я думал, что это сам все могу. Но теперь я понял, что я без Тебя ничего не могу. И я прошу Тебя, помоги мне. И тогда опять Его благодать приходит. То это нормально вообще-то иногда пройти через сложности, трудности, испытания, потому что это все в пользу нашим. Давайте прочтем эту 10 главу Коринфянам, 12-13 стихи. Написано: поэтому или посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Потому что порой, знаете, натура человеческая это такая, что если у нас все идет гладко, все хорошо, мы начинаем думать, что это вот видите, как я стою, вот это я так стою, вот это. Не поклонитесь. Вот не поклоняйтесь, это я герой. Я уже маленький Бог, Бог маленький, Божьем, я уже маленький Божьем тут, вот, вы не поклоняетесь. Поэтому Бог иногда позволит и будет допускать, чтобы нам понять, что это не мы, маленький Божьем, что это Он, Бог богов и царь царей. Чтобы мы могли пройти, и наша вера в Него могла спасти нас от этой ситуации. Вот написано: посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. То, что, когда вы будете думать, что вы стоите, иногда Бог будет допускать, чтобы вы упали. Чтобы вы просто ударились лицом, чтобы вы могли очнуться и говорить: о, Боже, это не я понял. Все, ты. Но проблема, когда мы с вами начинаем думать, что верующим вообще нельзя падать. Это тоже ложь. Потому что кто-то думает, что верующий вообще, если я падаю, значит я больше не могу ходить в церковь, я согрешил, я плохой, я не такой, значит, зачем я вернусь к Богу? Нет, Бог допускает, что мы все можем падать все время, разное время, чтобы потом встать и стать еще сильнее. Бог это видит. Слушай, как вы думаете, когда Бог тебя призвал, ты думаешь, что Он не видел заранее, что у тебя такие слабости, Он все знал. Но все равно тебя полюбил, все равно за тебя умер. И Он знал, что ты упадешь 10 раз ровно. Но Он знает, что если ты поднимешься и будешь пойти с Богом, что Он тебя будет всегда поддерживать. Потому что ты стремишься к правде и к истине. Вы понимаете меня, да? И иногда эти падения и эти трудности во славу Божью, чтобы мы себя не создали какие-то впечатления неправильные, чтобы мы могли всегда в нем уповаться. 13 стих говорит: вас постигло искушение не иное, как человеческое. То есть все то, что с нами происходит, это норма с людьми. Это человеческое, это норма. Но нам повезло, что Бог с нами, который избавит нас и поможет нам от этой ситуации, в этой ситуации. И верен Бог, написано, верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст и облегчение, так, чтобы вы
могли перенести. То есть Бог не допустит, чтобы то искушение, которое мы с вами проходим, чтобы оно было сильнее нас. Он говорит, он не допускает это. Так что если мы с вами находимся в каком-то искушении, это потому что Бог уже видит выход с этой ситуации. У Бога уже выход есть. Так что в том ситуации, в которой вы сейчас находитесь, в том испытании, в котором вы сейчас находитесь, не переживайте. Релакс. Расслабьтесь. У Бога уже выход для тебя есть. У Бога для вас уже выход есть. Только что нужно от вас? Нужно, чтобы вы укрепили вашу веру в Господа. И чтобы вы сказали ему, Господь, я полагаю на себя. Я ничего не могу. Я ничего сам не могу делать. Но в тебе и с тобой я могу это все делать. Только с тобой, только в тебе. И нашей верою мы воюем против нашей слабости. Нашей верою мы укрепляемся в немощах. Нашей верою мы проходим через трудные времена. И нашей верою мы даже терпим лишение. Есть моменты, друзья, послушайте еще. Такое. Есть моменты, когда нам нужно сознательно идти на то, чтобы быть вторым. Или на компромисс. Или чтобы терпеть лишение, что-то, которое нам, допустим, принадлежит по праву. Допустим, брат мне, допустим, он мне наступил на ногу. Молодец. И я думаю, конечно, у всех, твоя плоть ощущается, посмотри, ну чего, ты не можешь сказать, извините или что ли. А он не сказал, извините, он говорит, он пошел, ощущается, драку затащил. Но Иисус говорит, если кто даст вам по правой щеке, дайте ему второй щеке. Это не обозначает, что давай еще наступи. Нет. Это просто обозначает, что отпусти это дело. Просто даже не ищи, даже не допускай такое, что ты хочешь его уничтожить. Не уничтожайте никого. Это его проблема. Слушайте, если он мне сделает зло, а у меня даже есть возможность его уничтожить, Бог говорит, даже не пытайся его уничтожить. Оставь его. Алло, теперь слушайте. Вроде бы в этом ситуации он ушел. Я не вижу последствий. Вроде бы Бог его не трогает. И я начинаю думать, это же несправедливо. Зачем я должен терпеть лишение? Зачем я должен мучиться? Зачем я должен терпеть? Слушайте. Бог говорит, будут такие моменты, когда нам нужно сами выбрать быть лишенным чем-то. Когда нам самим нужно будет идти на то, чтобы претерпеть лишение. Чтобы сознательно идти на то, чтобы лишиться какой-то твоего даже права. Почему? Потому что в данной ситуации, может быть, Бог спасает меня от какой-то проблемы. Допустим, если бы я его ударил обратно, а он бы упал и умер. Вот на дня был у меня один брат. Кто-то на его любовницу напал. А эта женщина, и женщина закричала, чтобы он помог. А это не его жена, это просто любовница. И он пошел на драку с этим человеком. Как только что он ударил его, это человек, брат из нашей церкви, тот упал и через 20 минут умер. Но это, конечно, самозащита, можно сказать. Ну, защищай девушку. Но Иисус же не дурак, когда сказал, мы же верующие, мы это знаем, это, да? Что, то есть не отдай зло за зло. То есть зло никому не спасает. Никого не спасает. Теперь кто-то уже умер, все, а ему придется платить еще за это. Если только секунду держать себя и послушаться заповеди Христа, всегда выгодно слушаться Богу. Даже если нам не видно, мы думаем, это я лишаюсь, это невыгодно, это несправедливо, это лишено. Слушай, если ты слушаешься Богу в данном случае, я тебе говорю, как ни крути,
Это тебе выгодно. Может быть, ты пока это не видишь, но через время ты это увидишь. С другой стороны, даже если ничего не произошло с ним, мы будем драться, милиция нас берет, и мы оба страдаем. Это с другой стороны. Третьей стороны, допустим, ничего не случилось. Я его побил, все, пошел, и он тоже пошел. Но в этом случае я лишаю Бога возможности вступиться за меня. Тогда Бог тебя оставляет. Ага, ты такой крутой, да? Я не важен, да? Богом, я свою жизнь. Ага, ты так хорошо. Теперь живи твою жизнь. И вы знаете, из-за того, что я занимаю место Бога, чтобы сам себе быть защитником себя, Бог убирает руку. Из-за этого, это страшное дело. Не дай Бог, чтобы Бог убрал руку с нашего дела. Я говорю, не дай Бог, чтобы Бог убрал руку свою из твоих дел, из моих дел. Потому что когда Бог убирает руку вот таким образом, все неприятности, с какой только, ты же защитился от этого. Но придут потом такие неприятности, от которых у тебя просто уже сил и средств нет защищаться. Поэтому нужно, Бог Иисус говорит, благословляйте врагов ваших. Ну, благословляйте. Ну, то есть не держите обиду. Вот, перед Богом я сейчас говорю. Перед Богом. Нету ни одной души на свете, на кого я злой, у кого я держусь, который мне не нравится. Нет одна душа. Нету ни одной души на свете, кого я не люблю. Ну, я всех люблю. Нельзя клянуться. Я серьезно говорю. Бог знает. То есть, даже те, которые мне сделали самые ужасные пакости, я их люблю, как и мои братья и сестры в церкви, которые меня любят. Серьезно. Я не помню, в каком году, я всегда это говорю, это правда, и Бог мой свидетель. Я не помню, когда я последний раз разозлился или гневался на кого-то. Потому что всегда выгодно так жить. Это я вам 100% говорю. Вы будете сами, во-первых, храниться в целостности, в здравии. Бог будет наблюдаться над вами. А потом Бог будет поднимать защитников с многих мест ради вас, чтобы вас защищать. Другие люди будут за вас сражаться и будут вас защищать, так как вы даже не смогли бы сами. Но если бы вы сами вступили в драку, Бог отходит, и тогда вам приходится самим справляться. Допустим, в этом случае, когда драка, он побил его, он ушел, я могу угадать, что произойдет. Он уйдет, а потом, через месяц, он соберет свою банду, ребята из его двора, которые его знают, или заплатит каким-то хулиганам, и они тебя будут поджидать где-то через какое-то время. Ты думал, что ты уже разобрался, ты уже ушел свободный, да, герой. Вот в духовном мире так и происходит. Когда мы не отдаем Богу, то есть это нормально, друзья. Что я хочу говорить? Чему я склонюсь? Я склонюсь к тому, что это нормально иногда, особенно по побуждению Бога, терпеть лишение. Это не потому, что ты дурак. Это, кто-то скажет, но они же подумают, что я дурак. Но же подумают, что я такой. Нужна вера, чтобы перебороть эти мысли о том, что они же подумают, что я дурак. А что люди скажут? Нужна вера в Бога и благодать, чтобы это перебороть. Чтобы Бог тебе дал силу закрыть глаза, простить, идти дальше. Есть такие моменты. Если вы будете всегда думать, что вы должны все выиграть, и победителем выходить все, иногда жизнь ваша будет сплошная борьба, сплошный конфликт. Написано, даже Бог не разрешил Давиду построить ему храм. Вы знаете, по какой причине? Кто знает, по какой причине? Почему? Потому что много крови пролил. Он слишком много людей убил. Бог говорит, твой сын построит мне храм, но не ты.
Ты слишком много крови пролил. То есть иногда это не век годна разливать кровь чужие. Иногда нужно благословлять их, пускай Бог сам разберется потом. А я вам скажу одно, Бог, Он лучше умеет разобраться, чем мы с вами. Он еще потом поставит тебе венец, Он даст тебе венец в голову за то, что ты удержался своевременно. То есть вера, которую нужно иметь Бога, чтобы довериться Богу, что Господь отомстит за меня. Что Господь вступит в эту борьбу за меня. Что Господь, что лучше мне благословлять, чем ответить злым словом. То есть, допустим, если я скажу сейчас в этом зале поднимать руку, все люди, которые раньше меня ненавидели, до того, как они стали членами этой церкви, вы увидите, немало рук будет. Многие люди приходили сюда, чтобы меня убить, и стали членами церкви. Есть люди, которые пришли сюда, чтобы поджигать это бензином, потому что они думают, что их жены сюда ходят, и думают, что мы здесь, плохими делами занимаемся. Это твой негр, я сейчас вас приходит, сидит, слышит, и Бог прикасается, и сами становятся членами церкви. Но если бы я слышал, как он ругал раньше, как он звонил, как он писал письмо, как он проклинал, если бы я ответил на это все, я бы не дождался и увидеть, как эти все люди потом становятся членами церкви. Кто-нибудь понимает, о чем я говорю? То есть мы с вами должны иметь только когда мы с вами имеем благодать довериться Богу, что Бог вступится, что Бог заступит, что Бог заступник, что Бог поможет, что я верю Ему, Он сделает. Вот только в этой ситуации мы выигрываем, чем когда мы сами вступаем в борьбу. То есть, какая проповедь? Название сегодняшней проповеди, кто помнит? Вера, претерпеть, лишение, страдание и испытание. Спасибо. Нужна вера в Бога. Вера не только для того, чтобы получать исцеление, благословение и так далее, а самое главное, чтобы получать благодать терпеть. Благодать лишить, терпеть лишение. Благодать пройти испытание. Благодать пройти неустройство. Благодать, вот такие вещи. То есть то, что не очень, иногда не совсем выгодно нам. И вообще иногда, наоборот, очень, как вам сказать, очень могут нас даже уничтожить. Вот, и терпеть это нужно благодать. А благодать нужно принять верой. Написано, ибо благодатью вы спасены через веру. Всякая благодать доступна нам через веру. Все то, что я говорю сегодня, это благодать нужна. Но для этого нужно веру подключить, чтобы эта благодать высвободилась. Благодать через веру. Нужно поверить Богу, что Господь мне даст благодать. Терпеть это лишение. Терпеть, пройти через эту ситуацию. Пройти через это мучение. Пройти через это испытание. И вы начинаете видеть, сила приходит. Благодать приходит. То есть вера, которая терпит мучение, испытание и лишение. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться Господу, чтобы Он дал нам вот такую веру, такую благодать. Может быть, что-то вам принадлежит по закону, а вам не дают, не позволяют, то есть просто вам мешают. Молитесь Богу, пускай Он вступит, а вы просите у Него благодать. Просто дождаться своего и получить то, что нужно от Него своевременно. Эта благодать нужна каждому. Давайте попросим у Него, чтобы Он нам его дал. Чтобы мы не стали бестерпимыми людьми. А чтобы мы могли проявлять терпение там, где нужно, и прощение там, где нужно, понимание там, где нужно, и просто прощать там, где нужно.
Может быть, вы даже проходите через какую-то конкретную ситуацию сейчас. Давайте попросим у Бога эту благодать терпеть, благодать выдержать, благодать пройти. Может быть, даже благодать ждать где-то. Или благодать просто понять. Просите у Бога. И высвободите веру, чтобы получить это. Эту благодать. Просто высвободите свою веру, чтобы это получить. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Спасибо за это слово. Люди терпели, люди мучились, прошли испытания верой. Мы просим, чтобы Ты дал нам эту благодать. Чтобы Ты, Господь, высвободил верою, которую мы имеем в Тебе, что Ты нас проведешь. Мы верим в Тебя, Господь, что Ты нас проведешь. И мы высвобождаем веру в Тебя, Господь. Излей Твою благодать, соответствующей ситуации для каждого. Чтобы мы все могли пройти благополучно и выйти сильными, золотыми победителями и еще свидетельствовать во славу Твою. Господь, мы слышали Твое Слово сегодня, что нам нужна вера, чтобы пройти через сложности, чтобы претерпеть и пройти через сложные обстоятельства. Я прошу Тебя, чтобы Твоя рука пришла над всеми нами, чтобы этот дух веры не только получать, но и пройти, и претерпеть, чтобы этот высокого уровня веры, вера для, но зрелая вера, чтобы пришла на эту церковь. Именем Иисуса, Господь, пошли эту благодать нам, чтобы мы могли пройти через то, что нам нужно пройти, и достигать совершенства в Тебе. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: